Велик Господь и славен во вселенной. Его величием полнится земля. Трепещет мир пред славою нетленной, перед могучей силою царя. Но кто же та, которая навечно сумела сердце царское пленить? Кто та, что далеко не безупречно царя царей сумела покорить? Кто та, ради которой Бог спустился на землю грешную забрать ее? Кто та, в которую Творец влюбился, так полюбив творение свое? Она прекрасней дочери вселенной, сияющая солнцем, как заря, великая в красе своей нетленной, особая невеста у царя. Среди подруг добром она сияет, уходит тьма с явлением ее, а люди, часто не осознавая, с ней рядом не способны делать зло. Она, которая так сильно любит, как не любил никто из всех друзей, по сторонам не смотрит и не судит, а с нетерпением встречу ждет своей. Она одна частенько оставляет своих подруг, чтобы пойти к нему, а без него тоскует и скучает, и с грустью она смотрит в пустоту. Она одна царя царей достойна, ей все равно куда, лишь рядом с ним, и только с ним одним она спокойна, идет за ним и дышит только им. Не нужно ей ничто на целом свете, не важно, что жених ее богат, что много может дать своей невесте, ей важен и бесценен его взгляд. Не важно ей, что думают другие, что выглядит безумно среди людей, ей все равно, что скажут остальные, важнее всего, что скажет он о ней. Задумайтесь сегодня, дорогие, возможно ли невесте не скучать, и может ли она, как остальные, жить припеваючи, его не ждать? Возможно ли для той, что сильно любит, трезвонить только в случае беды? Ведь та, что любит, говорить не будет. О, Господи, еще не приходи. Не правда ли смешно? Что за невеста, которой хорошо без жениха? Задумайтесь сейчас на этом месте. Действительно ли любим мы Христа? Действительно ли жаждем этой встречи? Действительно ли ждем Его с небес? А может, мы вздохнем чуть-чуть полегче, когда услышим, время еще есть. Томится ли наш дух, желая встречи, и ищем ли его наедине, или языком мы произносим речи о дорогом Спасителе Христе? Лишь Он один все знает в сердце нашем, и Дух Его, который в нас живет. Как страшно, когда в сердце много фальши, а когда искренность, душа поет. Аминь.